Всем привет, меня зовут Евгений, я учусь в Черниговском национальном технологическом университете на специальности агрономии. Почему ты выбрал эту специальность? Агрономию. Значит, сложилась такая ситуация, ну, как и у большинства молодежи, это мы не знаем математики. Поэтому я выбрал предмет химию, так как она оказалась мне, так как он оказался мне ближе. И отталкиваясь от этих предметов, я выбирал себе специальность. Э -э на самом деле, э я не собирался м учиться на агрономии, э хотел найти себе э профессию ну, ближе к техническому. Но судьба сложила привела меня к этой профессии, и э сначала я был Не мое это все. Но э, на сегодняшний день я закончил первый курс. И э, то есть, э, есть определенные впечатления этой профессии. Хочу вам сказать, э, эта профессия включает э, изучение растений, а также и технологии химии. Э, здесь э, изучаются всякие химические процессы. Мы постоянно работаем в лаборатории с химическими препаратами. И это довольно интересно. Все-таки, пожалуйста, почему ты выбрал именно ЧМТУ? Э -э да, в приоритете у меня стоял Чениговский национальный технологический университет, так как университет очень хороший, и у него хорошие отзывы, э достаточно высокий рейтинг, э множество студентов, множество знакомых там обучается. Скажи, пожалуйста, сейчас многие студенты говорят, что они поступают исключительно на бюджет. У тебя была такая цель? Я стремился хорошо сдать СНУ и поступить на бюджет. Тебе есть... это удалось? Да, на данный момент я учусь на бюджете. Скажи, еще говорят, что в институтах сейчас не платят стипендию, это правда? Это, так сказать, как по молодежи информации. Стипендии выплачиваются вовремя. Достаточно высокая стипендия для студентов не хватает, в общем. Спасибо тебе большое. До свидания. Спасибо. До свидания. До свидания.